без слов. Сердце мое с тобой без слов. Сердце мое с тобой без слов. Сердце мое с тобой. Фимиам, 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 фимиам. Пошли год, ожидаем год, еще больше голод, влеки нас к себе. На задний план уходит все земное, на задний план уходит все земное. Ты та жемчужина, к которой мы идем, ради которой мы живем, к которой стремимся. Ты все для меня. Пусть это не будут просто слова. Ты все для меня. Пусть это не будут просто слова. Все, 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 все для меня. Все, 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 все для меня. Отец Небесный, в этом поклонении возносим к престолу Твоему этот список всех людей, которые изъявили жажду познать Тебя, большего Бога, увидеть не внешнее только отражение Твоего образа, но и Твое подобие внутри. Спасибо Тебе за каждого, мы благословляем. Влеки каждого записанного здесь к себе, в свои объятия, в свое присутствие. Пусть уходит всякая пелена и приходит откровение и понимание быстротечности земной жизни. Пусть приходит жажда быть накормленным, напоенным от Твоего престола Духом Святым. Больше, чем физической пищей, едой, красотой земной. Ты наша красота и величие, Господь. Благословляем каждого. Дух премудрости и откровения к познанию Тебя. Дух богоискания и боговедения на каждом записанном в этом списке. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.